By far the worst hit place in the US is on track to start reopening on June 8th. The announcement came just topics, and that's what matters to me as a man, because I don't trust our government. As you know, my government put me in prison for 2 years. The World Health Organization. Мечтали когда-то о просторной квартире? Конечно, ведь жилье в наше время ценится очень дорого, а особенно хорошее жилье. Что ж, добро пожаловать в жилой комплекс Люксер. На данный момент это лучший жилой комплекс в городе Бостон. Здесь сбываются все ваши мечты и пожелания. Наши дома совместимы с парковками для вашего транспорта, как для наземного, так и для воздушного. Просторная гостиная, большие комнаты, кухня с новейшим оборудованием для готовки еды. Помимо этого, наши дома оборудованы передовыми технологиями в виде самых скоростных лифтов и даже самой продвинутой технологией добычи кислорода и переработки углекислого газа версии B3, что в 4 раза быстрее, чем версия B2. Успеете приобрести недвижимость именно в нашем жилом комплексе по выгодной цене. Люксер. Будущее с нами. Я рано повзрослел, когда узнал от тети, что родителей не стало. Будто лишился части себя. Мне было всего лишь 13. В моих снах мы все еще вместе. Будто бы никакого ублюдка с пистолетом и не было в тот вечер. И я счастлив. Но рано или поздно приходится проснуться. Живу я в откровенных трущобах. Каждый день в подъезде кто-то лежит обдолбанный. Либо вообще ножом пырнули. Всем насрать. Я мечтаю съехать отсюда. Надеюсь, когда-нибудь заработаю приличное количество денег, но только не на этой работе. Надо что-то менять. Тёть, я дома. Ты сегодня быстро вернулся, Райан. Вообще-то сейчас 10 вечера. Ну ты не мог погулять еще со своими друзьями из школы? Я еще занята. Я буду в своей комнате. Ужин в холодильнике.
Тетя думает, что я все еще учусь в школе и что у меня есть друзья. Какая жалость, что эти оба факта неверны. Нет у меня друзей. В 17 лет я бросил школу. Работаю на дядю. Похищаю для него персональные данные пользователей у крупных корпораций. Неплохие деньги платят. Понятное дело, квартиру сам на них не снимешь, но и с голоду не помрешь. На еду, воду и шмотки денег хватает. А там уже как повезет с заказом. Тетя не может хорошо прокормить меня, сидя на своем пособии по безработице. В 14 лет пришлось понять, как заводить правильные знакомства. В 15 освоил сам программирование, в 16 начал делать реальные бабки. Никто не смотрит на то, есть ли у тебя образование или нет. Хочешь делать деньги, умей их делать. Я очень много читаю. Разбираюсь в той технике, которую давно не используют. Будь то лаптоп из нулевых или видеокассета из 80-х. Реальный мир настолько прогнил, что даже не знает, кто такой Честер Беннингтон, Рональд Рейган, Тайлер Дёрден или Квентин Тарантино. Я просмотрел почти все фильмы, прослушал почти всю музыку, начиная с 1950-х годов, заканчивая 2010 годом. Проблема лишь в том, что вся эта информация давно находится на исторической свалке, а я лишь нищий. Ищу в этой свалке частичку чего-то лакомого, съедобного. Меня начинает трясти, если я нахожусь на кухне больше 10 минут. Эти стены, дешевая мебель, вонь на кухне, сырость, плесень, грибок на стенах. Все это начинает угнетать тебя. Если завтракать, обедать или ужинать тут и при этом не обращать на это внимания, это становится для тебя нормальным. Ты начинаешь привыкать. Но разве можно жить так вечно? Тетя считает, что да. Я старался не выходить из своей комнаты. Не хотел видеть все это. Но когда свободное место кончилось и число ценных вещей все росло и росло, мне пришлось переделать выход на крышу и сделать там свой маленький склад. И вышло достаточно неплохо. Мне даже кажется, что я счастливчик. В городе нет таких мест, как у меня. Если переоборудовать мою крышу, можно даже сдавать здесь места в аренду всяким там богатым дамочкам, любительницам экзотики, золота и комнатных растений. Единственное, что меня останавливает, это мои вещи. Кто-то скажет, что это хлам. Я скажу, что это отголоски прошлого. Дело, до которого людям теперь нет. Люди уничтожают культурное наследие планеты, как когда-то мы уничтожили всю экологию в этом мире. Леса, озера, крупные заповедники. Все это уничтожено нами. И ради чего? Свободного места для фабрики или новой свалки между пыльными городами? Да. Сколько? Ну, когда и где?
Все путем? Все путем. Тогда переходим к делу. Где и когда нужно украсть? Отель Гранд Палас. Мне нужны данные всех работников. Горничных, швейцаров, портье, администраторов, поваров, барменов и данные директора отеля. Если нужно, возьми мотоцикл. Что по оплате? Когда закончишь работу, мой человек встретит тебя у твоего дома и все отдаст. Вопросы? Никак нет. Тогда действуй. Тетя Пейдж, откройте дверь, дайте мне поговорить с Райаном. Да вы врете! Он там и не хочет выходить! Да как же ты задолбал? Нет его дома. Еще раз повторю, ты уже час мне мозги ебешь. Райан! Райан! Я знаю, что ты там! Выходи, черт возьми! Это действительно важно! Чувак, Райан! Райан! Это ты, Райан! я же просил тебя, не ходи сюда больше. Райан, это ты, блядь? Да, тетя Пейдж, это я, да. Тихомирь этого долбоеба, иначе я позвоню Назару, и он быстро вам обоим пизды вставит. Ах, только не этот нигер, нет. Ну какого хрена тебе надо в моем доме? Кто такой Назар? Я ведь просил не ходить больше ко мне, не звонить. Чё опять? Я нашел кучу информации, и то, что там, это все меняет. Целая папка того, что может поменять будущее. Да. Конечно, это все изменит. Райан, пообещай мне, прочти это. Это капец как важно. Это очень секретные материалы. Да. Где же этот ключ, а? Вот, возьми ее, ну пожалуйста. Спасибо. Райан, если ты кому-нибудь скажешь... Ран, если еще раз этот педик заявится, я позвоню Назару, и он ему самую настоящую инквизицию в жопу устроит. Оззи Осборн. Гомосексуальный задрот. Каких еще свет не видал. Учился с ним еще в школе. Недавно этот тип спалил, где я живу, и каждую неделю ходит сюда. Книжный червь. Иногда приносит полезную информацию, а иногда редкостный трэш. Жалко парня. Теперь геям приходится несладко. Да еще с этим прикидом на улице могут запросто в углу прижать.
площадь около 100 километров квадратных. Огорожен стеной, есть органика, деревья, трава. Это тоже действительно интересно. Дата окончания строительства 2050 год. Координаты местонахождения. А где координаты? Интересно. Надо будет навестить его завтра. Ози, это я, Райан. Я заскочу к тебе на хату. Разговор есть. Это насчет вчерашних файлов. Меня впечатлила информация. И у меня есть вопросы. Если увидишь мое сообщение, то перезвони, ладно? До встречи. Простите, сэр, вход посторонним воспрещен. Простите, а что случилось-то? В этой квартире совершено убийство. Или суицид. Мы пока не можем сказать. Ведется следствие, проводится экспертиза. Вы по какому поводу сюда? Это квартира моего друга. Я хотел его навестить. Можете сказать его имя? Оззи Осборн. Мне жаль, сэр. Но ваш друг, он умер, сэр. Его нашли повешенным сегодня утром в своей комнате. И если мы можем вам чем-то помочь, сэр, то... Нет, мне не нужна ваша помощь. Вот так и не стало Оззи. Как сказал полицейский, нашли повешенным в своей комнате. Но с чего бы ему вдруг? Склонность к суициду – это явно не про этого парня. Оззи, Осборн хочет поговорить с вами. Ответьте на звонок. Ответь. Кто это? Алло. Сбрось вызов. Вызов сброшен. Оставить голосовое сообщение? Нет, конец связи. Если Оззи мертв, то кто же мне тогда позвонил?
Система. Да, мистер Райан? Отследи местоположение телефона моего контакта под названием Оззи Осборн. На данный момент телефон находится в квартире 76, дом 40, этаж 5, улица Мэйп. Предыдущий звонок был начат с этого адреса. Нет, сэр, рэп-карта была помещена в другой телефон. Отследи телефон, с которого был начат предыдущий звонок. Звонок был начат в квартире 24, дом 77, этаж 7, улица Дейл. Это точно не здесь. Что-то тут нечисто. Надо поскорее добраться до компа и поподробнее узнать, кто это был.